Лучшее, что я когда-либо делал, это перестал рассказывать всем о том, что происходит в моей жизни. Не всем нужно знать о моих трудностях, планах и победах. Я никому не обязан объяснять. Мое молчание – мое оружие, а моя личная жизнь – моя крепость. Пусть они догадываются, пусть гадают, пусть говорят, мне все равно. Они не должны знать, что я строю и как далеко я зашел. Мне не нужны их мнения, их фальшивая поддержка или их суждения. То, чего они не знают, они не могут потрогать и не могут разрушить. Я здесь не для того, чтобы производить впечатление или объясняться. Я здесь для того, чтобы молча достигать.